О, моросить. костерчик разожгли. Серега, скажи привет. Привет. О, Сеня. How do you do? Fine things in you, да? I'm fine. Вот так вот в лесу. Находим. Находимся в лесу посреди леса. А что? Птички, одни птички поют и совы. И сова. Сова, да. Иногда Сова орала, выпивала. даже конкретно орала сова. Серега, ну расскажи свои Все впечатления. отлично. Здесь Стол. очень хорошо. Стол вот соорудили Еще так. пока не соорудили. Седалище, блин. Малой. Шашлык замариновали, сейчас пожарим скоро. Какие угли у нас бесшильные, да? Будут. Может, нам эти не понадобятся. Даже? Тоже об этом. Что еще день есть. Оставь их там. А, вот так.